Роман Григоровичу, говоримо звичайно про ситуацію в Покровську. Це зокрема є заява від головкома Олександра Сирського. Він назвав ситуацію там контрольованою. Крім того, каже про те, що є на різні варіанти сценарію необхідні рішення, необхідні плани. І військовий аналітик Машовець. Він має свій погляд на оборону Покровська і Мирнограда, і він відмінний від точки зору головкомандувача Олександра Сирського. Зокрема, він навіть бачить п'ять великих і малих проблем ситуації, що там склалося, Хоча й визнає. Що немає, немає повної інформації, якою володіє головнокомандувач. Отже, про що пише Машевець? Давайте детально розглянемо. Він каже, що виходячи з відкритої заяви Сирського, його рішення проблеми Покровська полягає в тому, аби ліквідувати північно-східну колишню. Грубо і простіше кажучи, відкинути 51-ю, Противника за заказаний торець, принаймні напрямку Сухецьке Разіне та Сухецьке Федорівка, при цьому передбачається одночасно отримати північну частину міста Покровськ і по можливості вибити противника з так званої промзони. і він каже, що нюанс перший в районі Разиного противник вже встиг облаштувати потужний район оборони і продовжує там. Рити, крім того, на напрямках червоний Лиман та азати, щоб противник майже по зберерному режимі пересуває підсилення, і це явно свідчить про існування наміру таки прорватися у бік Гришини. Ну тобто, ось ці відмінності, які називає машовець, на ваш погляд, чи дійсно вони якби є об'єктивними, як ви вважаєте, і ваш погляд, ну тобто, те, що пропонує от головком, і звучить публічно, чи воно може вирішити ситуацію там чи ні. Ну, дело в том, что любая оперативная обстановка, и тактическая в том числе, она же по времени живет там несколько часов, несколько дней. Сейчас это так, завтра это по-другому. Ну, то есть, если это стратегическое -то развитие, да, то там да там время, иногда месяцами ее можно, как вот мы летом говорили о том, что нельзя снимать с Восточного фронта и перебрасывать на Курское направление дополнительные бригады, потому что просадимся по фронту. Просадились, то есть просели, особенно в районе Мирнограда, перевалили россияне через трассу. И дальше пошло развитие ситуации уже в таком ускоренном темпе на окружении. Они пытаются окружить покровско мирноградскую агломерацию. Это все просто прочитывается по карте наложено еще на карту на высоты, на карту местности, и сразу понятно будет, куда кто пойдет и где можно удержать, а где удержать нельзя что вот малыми силами можно было бы удержать теми, которые вот сейчас выделены, можно было удержать легко направление на Константиновку, не дать возможности развиться этой ситуации, движению в сторону Доброполя и на окружении Вернограда. На данный момент сейчас приходится уже применять и те силы, которые нужны были раньше, нельзя было их снимать, еще и больше для того, чтобы решить вопросы оперативно-тактического уровня. Возможность решить до сих пор есть. То есть на данном этапе, если отрезать Северную Клешню, а мы с вами смог об этом говорить, ну, о Северной Клешне Южной, Юго-Западной, уже не отрежешь. Уже там проблема, почему бы ж они там развернули несколько десятков километров фронта широкой дугой, пытаются заходить и уже зашли на Днепропетровскую область. То есть там проблема уже нерешаемая там, в пределах двумя корпусов, то есть уже там не армейская, там уже фронтальная операция должна быть. А вот в северной можно однозначно повозиться, не дать возможности россиянам развить, как минимум, развить окружение Мирнограда и Покровска. Хотя это тоже не дать развить и полностью купировать две разные разницы. Для того, чтобы полностью купировать проблему для Покровска и Мирнограда, и ее надо отрезать там по самой Неболузе, то есть практически по трассу на Константиновку с Мирнограда. А это уже серьезнейшая операция просто купировать со стороны Доброполя пару корпусами. Один корпус в покров Мирноград, вот туда сейчас зашел седьмой корпус, он и удерживает. Это наши, наша десантура с помощью там, ГУРа, СБУ, там помогают много кто. И с севера идет давление корпуса, первого корпуса на два. И опять же помогают штурмовые вот камень, там тоже идет определенный Вот вам, пожалуйста, два корпуса которые выполняют боевую задачу по отсечению северной Крышки. Возможно, конечно, возможно. Сырский может? Может. Почему? Потому что Сырский э, неплохой тактик. Вот уровня тактического это да, да, довольно-таки э, толковый командир. Есть вопросы к стратегическому принятию решения. Там, скорее всего, даже не к нему, а к политикам, которые вмешиваются на стратегическом уровне. Хорошо, что политикам нет на тактическом уровне подстыкивают, мягко так скажем, появляться там в покровке, не понимая процесса, вы не лезут туда. Это и спасает, наверное, скорее всего, при решении тактических проблем. Так вот эту проблему сейчас можно решить однозначно. Машевец, правильно, Машевец что говорит? Машевец рассказывает о развитии ситуации на данный момент тактической, связанной с расположением войск на данный момент. Вот оно сейчас такое, завтра оно будет уже другое. Они пытаются двигаться на Гришина? Да, конечно. Кто их остановил? Так они несколько недель туда пытаются. Как перевалили через трассу на Павлоград, они пытаются выдвинуться на Гришины. Почему? Это дальнейшее движение на окружение э, того же Покровска. Э, кто не дает им? Гуровцы, вспоминайте, главное управление разведки туда бросили, они купировали ситуацию. Сейчас ну, это так, в аварийном режиме. Сейчас там разворачивается такое серьезное противодействие. Россияне сейчас по некоторым позициям э, уменьшили... Прыть, так называемых, в движение, но они что делают? Они закапываются. И тут тоже Башарец правильно говорит. Они начинают обустраиваться. То есть захватили определенные рубежи, теперь начинают зарываться, потом туда потянут резервы и начнутся дальше дальнейшего. Это не то, что они останутся на этих рубежах. Они просто подтягивают резервы, чтобы двигаться дальше, чтобы не попасть самим, не попасть в окружение. Когда отпусываются клешни, так называемые, то есть как это было под Доброполем, почему я тогда говорил, это военная авантюра. Потому что они поперли на Доброполе, маш-броском, не укрепили фланги и нигде не закопали. Сейчас приходится им закапываться уже в котлах, дожидаясь освобождения, дожидаясь деблокирования. Что вряд ли они дождутся, почему же там идет разворачивание наших сил. Потому в ближайшие несколько недель и месяцев там будет идти и вестись такая серьезная работа по отсечению этой клюшки северной России. Ее усилить россияне не смогут если мы не дадим им, ну то есть если не будет дальнейшая задача стоять по сдаче Донбасса. Если дадим, тогда Северную Клешню они усилят, они окружат тогда Покровскую Мироноградскую агломерацию, нам придется отходить в попадать в худшие условия, на, в низинах уже придется откатываться на Павлога. А россияне попрут в сторону Доброполя и дальше развернуться на, на Константиновку и на Дружковку. В Константиновке они уже, они уже подошли к Константиновке, уже передовые группы в самом городе уже есть. Естественно, это же готовится как раз вот, такой, вот такого рода операции. А общее направление, конечно, на слайд. Роман Ірович Машовець також каже, що росіяни кість ляжуть, але промзону не віддадуть, і він каже, що це очевидним факт. А що кілька зайвих груп високомотивованих і добре підготовлених бійців сил спецоперацій та підрозділів ОГУРУ в цьому сенсі кардинально ситуацію не змінять. Він каже, вони не космодесантники у термінаторській броні, їм так само, як і бійцям зі складу бригад 7 корпусу ДШВ потрібні МТС та підтримка. Ну, Тобто а... Правильно говорит, да, так оно и есть, потому что спецура наша, это ее бросать на решение такого рода проблем и обратно отбивать позиции по некоторым, по некоторым вопросам, это все равно, что гвоздь, гвозди, гвозди микроскопом забивать, сколько мы раз об этом говорим. Пошаветство а это подтверждает. Не для этого нет. они, да, они заточены под работу в тылах противника. Тихо зашли, тихо выполнили задачу, тихо ушли, а потом будет громко называться, потом уже рванет а не выполнять задачи в турмовых групп, а тем более если россияне заползли в промку с юга, ну а как вы их выбьете? Выбить не получится, можно где-то остановить, что-то разрушить, как-то остановить можно, это да, действительно. И дальними средствами поражения, создание килзоны а для того, чтобы выбить их, это надо окружать, Покровск в обратную сторону называется. То есть с юга опять же это со стороны красноармейской западной возвращать обратно, это отбивать Котлина, удачное. Чтобы Покровск освободить, надо вернуть в обратку, развернуть фронт, особенно по югу. А это нереально на данном этапе. Почему? Потому что они намного южнее уже Котлина, удачно они уже поперли на живую вдоль железной дороги. Ну, то есть это надо с Днепропетровской области начинать выдавливать. А это уже серьезнейшая фронтальная операция. Там несколькими корпусами, там несколько армий надо для того, чтобы такого рода вопросы решать. Поэтому впереди бои в городских условиях могут быть годами в районе Покрова. Как Волчан. Вот полтора года волчанские бои. Так же самые вот такие бои будут. Покровские это надо принять и надо понять, что это будет вот так. Городские бои россияне будут там сидеть из промзоны их выбить, особенно там с южной стороны, с западной стороны сложноваться, как раз направление на Красноармейскую западную, там большая часть промпредприятий расположена. Вопрос возможностей. Ну, опять, большими потерями возможность такая есть. Зачем нам большие потери? Для чего? Раз уже допустили такую ситуацию, за это надо, естественно, по -по -по поднять за шкирку тех великих политиков, которые допустили эту ситуацию. Военно-политическое руководство сдавало Донбасс. Мы не об этом говорили. Это понятно уже. Они пытаются Путину отдать Донбасс не мытьем так катанием получается. И как только общественность начинает подниматься, как только блогеры начинают показывать пальцем, что вы твари делаете, вот после этого не кидаются вопрос вроде как решать. А если не показывают, то и все проходит тышком-нышком. Кто помнит, когда Часовьяр сдали италийцев? Ну, никто не помнит. Да? Тихоря сдали, просто на, партнер. Сдавали Донбасс, вот таетский Часовьяр сдали тихо, россияне уже под Константиновым. Я больше что они уже в Константине. Так же самое, как заползли в покровск, они уже также заползают в Константиновку. Там тоже большая промзона, вы их оттуда уже не выйдете. То есть уже впереди, как минимум, бои в Константиновке. А до этого, то есть до Константиновки, их можно было держать, часто в Яре, в Таре. Но только сдали, я же говорю, что да, побежали все спасать Киев, подымалось из глубин российских. Эта курская магнитная аномалия пыталась захватить Киев. Ну, конечно, сарказм примерно так. А как по-другому это воспринимать? Если мозгов нету слушать депутатов, то вот такая ситуация, вот так сдают Донбасс.